В 59 лет Надежда Викторовна столкнулась с самым страшным выбором – остаться на улице или смириться с жестокостью родной дочери. Это история о выживании и силе духа. Перед тем, как начать рассказ, прошу тебя подписаться на канал, чтобы не пропускать новые истории. Надежда Викторовна сменила школьный звонок на тишину пенсии, но душа ее все еще жила в гуле классов, где она, учитель всемирной истории, делилась знаниями. Не ради высокой зарплаты, которой не было, а ради искры в глазах учеников, ради того, чтобы пробудить в них жажду познания. Главным было зажечь в детях искорку любопытства, открыть им удивительный мир прошлого. Она была настоящим мастером своего дела, ее уроки ждали, ее слова ловили, ее знания ценили. Но теперь, когда страницы учебников были закрыты, а меловый скрип остался в прошлом, Надежда Викторовна ощущала зияющую пустоту. Пенсия, что должна была принести покой, оказалась лишь продолжением вечной борьбы за выживание. Каждый месяц это был шахматный этюд, как растянуть скромную сумму, чтобы хватило на самое необходимое. Словно старый изношенный плащ, ее жизнь обветшала, но она продолжала держаться с присущим ей достоинством. 15 лет назад мир Надежды Викторовны рухнул, когда ее муж Алексей, ее опора и любовь, ушел из жизни от внезапного сердечного приступа. Его образ, его смех, его крепкая рука – все это было высечено в ее памяти, словно на камне. После его ухода жизнь потеряла часть своих ярких красок, став приглушенной, словно старая фотография. Но Надежда Викторовна была сильной женщиной, и она нашла утешение в своих детях, сыне Игоря и дочери Варваре. Они стали ее новым смыслом, ее якорем в бушующем море потерь. Игорь, 35-летний мужчина, выбрал путь стоматолога. Он жил в столице, успешно строил карьеру, обзавелся семьей, воспитывал своих детей. Его жизнь казалась образцом успеха и благополучия. Надежда Викторовна гордилась им, но всегда чувствовала некую дистанцию, обусловленную расстоянием и его занятостью. Варвара, на 2 года младше Игоря, пока не нашла своего призвания. 33-летняя, она оставалась безработной, полагаясь на своего мужа Максима. Она всегда была более импульсивной, эмоциональной, чем ее сдержанный брат. И вот уже несколько лет Надежда Викторовна делила свою 3-комнатную квартиру с дочерью Варварой, ее мужем Максимом и их 5-летним сыном Давидом. Квартира, которую они с покойным мужем купили, вкладывая в нее каждую копейку, каждый отложенный рубль, была не просто квадратными метрами, а настоящим символом их любви и труда. Поначалу их совместное проживание протекало мирно, словно спокойная река. Надежда Викторовна, добрая и заботливая по своей натуре, с удовольствием помогала по дому, занималась внуком, стараясь быть полезной и не быть обузой. Она любила Давида всем сердцем, и его звонкий смех часто разгонял мрачные мысли, которые порой наваливались на нее. Казалось, что жизнь, несмотря на все ее трудности, вошла в размеренное русло, и так будет всегда. Тихие вечера в их 3-комнатной квартире, наполненные детским смехом и разговорами о будничных делах, постепенно стали меняться. Варвара стала чаще заговаривать о будущем, о том, как им с Максимом хотелось бы большего пространства, о том, как тесно им вчетвером. Надежда Викторовна поначалу не придавала этому большого значения. Она понимала, что молодым всегда хочется лучшего, и искренне радовалась за дочь, если та мечтала о большем комфорте. Но с каждым днем эти разговоры становились все более частыми, а намеки все более прозрачными, словно туман, который постепенно рассеивался, являя неприятную правду. Варвара могла вдруг сказать за обедом: «Мам, вот Давид подрастет, ему нужна будет своя комната. А куда мы 2-го ребенка денем? Тут и так места нет». Или когда Максим возвращался с работы уставший: «Максиму после работы нужно отдохнуть, а тут все друг у друга на головах». Представляешь, как ему тяжело?
Надежда Викторовна слушала, кивала, но внутри у нее начинало зарождаться какое-то смутное беспокойство, похожее на предчувствие беды. Она старалась гнать от себя эти мысли, списывая их на свою излишнюю чувствительность, на возраст. Однажды вечером, когда Максим уже спал, а Давид был уложен, Варвара села рядом с матерью на кухне. За окном шел тихий дождь, и мерный шум капель создавал особую, интимную атмосферу, которую Варвара, казалось, использовала для своих целей. Надежда Викторовна уже собиралась ложиться спать, но Варвара вдруг заговорила серьезно, понизив голос, словно делясь тайной, которая на самом деле была ударом. «Мам, мы с Максимом тут поговорили», — начала Варвара, избегая прямого взгляда. Она теребила край скатерти, ее руки выглядели нервными. «Ты же понимаешь, что скоро нас станет больше. И мы просто не поместимся здесь». Надежда Викторовна нахмурилась. Она знала, что Варвара беременна, и, конечно, радовалась грядущему пополнению. Но ей и в голову не приходило, что это может стать проблемой для их нынешнего жилья. «Но как же, доченька? Вчетвером мы прекрасно здесь умещались, когда ты была маленькая. И все было хорошо». Варвара тяжело вздохнула, словно ей приходилось объяснять что-то очевидное несмышленому ребенку. «Мам, это другое. Сейчас другие времена. И нам, молодым, нужно свое пространство. Своя жизнь». Она сделала паузу, словно собираясь с мыслями, а затем выпалила, словно срывая пластырь. «Мы подумали, что тебе, наверное, было бы лучше найти себе однокомнатную квартиру. Ну, чтобы нам всем было комфортнее. А эта квартира останется нам». Мир Надежды Викторовны замер. Слова дочери, произнесенные таким обыденным тоном, обрушились на нее, словно ледяной душ или словно молот по наковальне. Она смотрела на Варвару, пытаясь осознать смысл сказанного. Неужели ее родная дочь, которую она вырастила, выненчила, ради которой жертвовала всем, теперь предлагает ей покинуть собственный дом? Сердце заколотилось в груди, отдаваясь глухим стуком в ушах. Она почувствовала, как по вискам пробегает холодный пот, а руки начинают дрожать неконтролируемо, словно листья на ветру. Это было не просто предложение, это было выталкивание, выпроваживание из собственного гнезда. Надежда Викторовна сидела, прикованная к стулу, не в силах вымолвить ни слова. Воздух в кухне, казалось, сгустился, стал тяжелым и вязким, словно туман. Она смотрела на Варвару, и в ее глазах смешались шок, боль и непонимание. Это было настолько неожиданно, настолько чуждо всему, во что она верила, что ее разум отказывался принимать услышанное, словно пытался отгородиться от невыносимой реальности. Она всегда считала, что семья — это крепость, где все друг за друга стоят горой. А сейчас эта крепость давала трещину, и трещина эта была нанесена ее собственной рукой. «Что ты такое говоришь, Варвара?» Наконец, выдавила она из себя, и голос ее дрожал, словно струна, готовая порваться. «Это моя квартира. Мы с твоим отцом, покойным, сколько лет на нее копили, во всем себе отказывали. Мы и не мечтали о таком. И теперь ты предлагаешь мне отсюда уйти». Варвара, казалось, была готова к такой реакции. Ее лицо оставалось непроницаемым, без следа смущения или вины. «Мам, но это же логично», — спокойно ответила она, словно речь шла о каких-то бытовых мелочах, а не о судьбе матери. «Нам просто будет тесно. Ты же сама видишь. Давид растет, скоро еще один ребенок появится. Куда мы их всех денем? А тебе одной в однокомнатной будет самое то. Не так уж много места и нужно. Не так уж много места», — повторила Надежда Викторовна, ее голос сорвался на шепот, словно выдохшийся вздох. «А воспоминания? А вся моя жизнь, которая прошла в этих стенах? А твой отец, его вещи, его дух, который здесь остался? Разве это не имеет значения? Разве это можно просто так выбросить?» «Мам, но это все сентиментальности», — отмахнулась Варвара, словно от назойливой мухи. «Жизнь идет вперед.
И нам нужно думать о будущем, о детях. Мы с Максимом просто не потянем снимать себе трехкомнатную квартиру. Ты же знаешь, какая у него зарплата. А тебе на твою пенсию должно хватить на аренду однушки. Пусть и в другом районе, может быть, подальше. Ну, или мы могли бы тебе помочь с поиском, найти что-нибудь подходящее. Слова дочери больно резали по сердцу, как острый нож. Моей пенсии? Она не могла поверить своим ушам. Варвара, ты хоть понимаешь, сколько я получаю? Еле-еле на еду хватает. А ты предлагаешь мне еще и аренду платить? На что я жить буду? Что я буду есть? А лекарства? Ты подумала об этом? Ну, мам, ну не драматизируй. Тон Варвары стал немного раздраженным, словно она устала от этой лишней дискуссии. Ты же всегда умела крутиться. И потом, это же не насовсем. Может быть, потом, когда дети вырастут, мы что-нибудь придумаем. Может, обменяем что-нибудь. Надежда Викторовна закрыла глаза, пытаясь унять дрожь, которая пробирала ее до самых костей. Она не узнавала свою дочь. Та девочка, которую она учила доброте, состраданию, уважению к старшим, казалось, исчезла, и на ее месте сидела совершенно чужая женщина, холодная и расчетливая. Она всегда гордилась своими детьми, верила в них, любила безусловно. И сейчас эта безусловная любовь была растоптана в грязь. Это было не просто предложение о переезде, это было отречение, предательство, удар в спину. С этого вечера мирное сосуществование Надежды Викторовны и Варвары подошло к концу. Атмосфера в квартире стала невыносимо напряженной, словно воздух перед грозой. Каждое слово, каждый взгляд теперь имел двойной смысл. Варвара продолжала свои настойчивые разговоры о будущем, которые для Надежды Викторовны звучали как постоянное напоминание о ее нежелательности в собственном доме. Утром за завтраком, когда Максим и Давид были рядом, Варвара могла начать: «Мам, а ты не думала, что в однушке меньше убираться? И не нужно будет так часто готовить на всех. Отдохнула бы, наконец». Она произносила это с такой невинной улыбкой, что со стороны казалось, будто она искренне заботится о матери. Но Надежда Викторовна понимала истинный подтекст этих слов, скрытую угрозу. По вечерам, когда Давид уже спал, Варвара могла подсесть к матери, когда та читала книгу, и начать свои уговоры. «Мам, ну вот подумай, это же будет лучше для всех. Мы будем жить своей жизнью, ты своей. Никто никому не будет мешать. Это же свобода. Ты сможешь делать, что хочешь». Каждый такой разговор ранило Надежду Викторовну все глубже. Она пыталась сопротивляться, апеллируя к здравому смыслу, к их общей истории, к тем годам, что они прожили вместе. «Варвара, ты же помнишь, как тяжело нам было с отцом, когда мы эту квартиру покупали? Мы же ради вас, детей, старались. Каждая копейка шла сюда». Но Варвара оставалась глуха к ее доводам. Она отвечала с ледяным спокойствием: «Мам, я понимаю, что это было давно. Но сейчас другая реальность. Мы не можем жить воспоминаниями. Нам нужно думать о нынешних детях. О их будущем. Они же наши дети, а не твои». Максим, муж Варвары, старался держаться в стороне от этих конфликтов, словно их не существовало. Он никогда не вступался за Надежду Викторовну, не пытался унять жену, что еще больше подчеркивало ее одиночество. Его молчание было громче любых слов, оно было согласием, безмолвным одобрением происходящего. Казалось, он полностью поддерживал Варвару в ее желании избавиться от тещи. Однажды, когда Надежда Викторовна случайно оказалась на кухне, когда Максим готовил себе чай, она решила напрямую обратиться к нему. «Максим, ты что думаешь обо всем этом? Неужели ты считаешь, что это правильно, так поступать?» Спросила она, ее голос был тихим, почти умоляющим. Максим вздрогнул, словно его поймали на месте преступления. Он избегал ее взгляда, уставившись в свою кружку. «Надежда Викторовна, ну Варвара же беременна.
и нам действительно будет тесно. Вы же понимаете, что так лучше для всех. Мы же все одна семья, должны идти на уступки». Его слова были пустыми, лишенными какого-либо участия. Он не поднимал глаз, и Надежда Викторовна поняла, что от него ей помощи ждать не стоит. Он был на стороне Варвары, или скорее на стороне своего собственного покоя. Надежда Викторовна чувствовала себя загнанной в угол. Ей было больно, обидно, страшно. Она не спала по ночам, прокручивая в голове эти разговоры, пытаясь понять, когда ее дочь так изменилась. Как человек, которого она любила больше всего на свете, мог так хладнокровно и жестоко вышвыривать ее из ее собственного дома? Слезы душили ее, но она старалась плакать в подушку, чтобы никто не слышал, чтобы Давид, ее маленький внук, не видел ее горя. Она была растеряна, не знала, куда ей деться, как поступить. Единственная мысль, которая не давала ей покоя: как жить дальше, если ты оказалась не нужна собственной дочери? Дни тянулись мучительно медленно, каждый из них был наполнен тяжелой атмосферой, словно воздух в преддверии бури. Надежда Викторовна чувствовала себя чужой в собственном доме, гостьей, от которой ждут, что она скоро уйдет. Варвара не ослабляла своего давления, и ее намеки становились все более прямыми и безапелляционными, превращаясь в неприкрытые требования. Однажды, когда Максим и Давид ушли гулять, Варвара вновь завела разговор. На этот раз ее тон был более тверд, почти требователен, в нем не было ни капли прежней мягкости. «Мам, мы не можем больше так жить. Это не жизнь. Мы тут как селедки в бочке. Мы решили, что тебе нужно начать искать квартиру. Мы поможем тебе с переездом. Хочешь, я даже поищу варианты онлайн». Надежда Викторовна почувствовала, как ее сердце сжимается от боли. Это был уже не намек, а прямой приказ, облеченный в форму заботливого предложения. Она сделала последнюю отчаянную попытку достучаться до дочери, апеллируя к ее совести, к их прошлому, к тем ценностям, которые она пыталась вложить в нее с самого детства. «Варвара, ты хоть понимаешь, что ты делаешь? Как ты можешь так поступать со своей матерью? Я же тебя вырастила, ночей не спала, чтобы у тебя все было. Чтобы ты ни в чем не нуждалась. И теперь ты хочешь меня выгнать из дома, который я построила своими руками вместе с твоим отцом. Это же наш общий дом». Голос ее дрожал, а глаза были полны слез. Варвара лишь пожала плечами, словно ей надоел этот спектакль. «Мам, ну хватит этих манипуляций. Это же не выгоняют тебя, а просто предлагают найти более подходящее жилье. Для тебя. Для нас. Это называется компромисс. Ты же умная женщина, должна понимать, что так лучше для всех. Ты же всегда говорила, что нужно жертвовать ради семьи. Компромисс? А где мой компромисс? Мой дом? Моя жизнь?» Голос Надежды Викторовны стал громче, наполненный отчаянием, словно крик тонущего. «Ты ведь знаешь, что моей пенсии едва хватает на еду». Варвара сделала возмущенный вид и сказала: «А мы тут при чем? Мы же семья, мы должны заботиться друг о друге. И это будет забота о всех нас, если мы будем жить отдельно. Так будет всем спокойнее». Надежда Викторовна поняла, что все ее слова, все ее слезы разбиваются о глухую стену непонимания. Дочь была непоколебима в своем решении. В ее глазах не было ни сочувствия, ни раскаяния. Только холодная решимость и едва скрываемое нетерпение. Это было самое страшное — осознание, что человек, которого она знала и любила всю жизнь, стал совершенно чужим, превратился в незнакомца. С этого момента Надежда Викторовна перестала бороться. Она почувствовала, как внутри нее что-то надломилось, словно хрупкая веточка. Она поняла, что проиграла эту битву. Она почувствовала себя опустошенной, лишенной сил. Надежда Викторовна начала поиски. Каждый день она просматривала объявления, обзванивала риэлторов
ездила на просмотры квартир. Это было не просто утомительно, это было морально изнурительно. Каждая квартира, которую она осматривала, казалась ей чужой, холодной, бездушной, словно временное убежище, а не дом. Она представляла себя в этих незнакомых стенах, одинокой и брошенной, и сердце сжималось от тоски. Ей предлагали маленькие старые квартиры, часто в неудобных районах, с обшарпанной мебелью и неприятным запахом. Цены были запредельными для ее скромной пенсии. Каждый раз она возвращалась домой с еще большим чувством отчаяния. Варвара, казалось, специально интересовалась ее успехами, каждый вечер спрашивая: «Ну что, мам, нашла что-нибудь? Может, тебе помочь поискать?» Мне тут подруга советовала один сайт. В ее голосе слышались нотки нетерпения, словно Надежда Викторовна затягивала процесс, хотя это было далеко не так. Однажды, осматривая очередную квартиру, Надежда Викторовна не выдержала. Это была крошечная комнатка с одним окном, выходящим во двор-колодец, где было темно даже днем. Мебель была старая, обшарпанная, а обои отклеивались по углам. Хозяйка, пожилая женщина с потухшим взглядом, рассказывала о своих проблемах, о том, как ей тяжело жить на одну пенсию. Надежда Викторовна слушала ее, и вдруг ей стало невыносимо жаль себя, словно она смотрела в зеркало своего будущего. Она представила, как будет жить здесь, одна, в этой убогой обстановке, как будет считать каждую копейку, чтобы хватило на еду и на аренду. Слезы навернулись на глаза, и она поспешила выйти, чтобы хозяйка не заметила ее слабости. Вечером, сидя в своей комнате, Надежда Викторовна открыла старый альбом с фотографиями. На одной из них они с мужем, молодые и счастливые, стояли на фоне еще недостроенного дома, их будущего дома. Их мечты, их планы, их общие усилия — все это было вложено в эти стены, каждый кирпичик был пропитан их надеждами. А теперь она должна была все это оставить. Горечь потери душила ее, словно невидимая рука. Она чувствовала себя так, словно переживала смерть своего мужа заново. Тогда она потеряла любимого человека, свою опору. Теперь она теряла свой дом, свою часть души. И самое страшное, что этот удар нанесла ей ее собственная дочь. Маленький Давид, ее внук, стал для нее единственным источником утешения в эти дни. Он чувствовал перемены в настроении бабушки, хотя и не понимал их причины. Однажды, когда Надежда Викторовна сидела, погруженная в свои мысли, Давид подошел к ней. «Бабуля, ты грустишь?» — спросил он, прижимаясь к ней. Его маленькая ручка погладила ее по щеке. Надежда Викторовна попыталась улыбнуться. «Нет, Давидик, просто задумалась. А ты уедешь? Мама говорит, что ты скоро уедешь. А кто мне будет сказки читать? И играть со мной?» Его глаза были полны детской тревоги. Сердце Надежды Викторовны сжалось. Она обняла внука. «Я не знаю, милый. Но я всегда буду любить тебя, где бы я ни была. И мы будем видеться, обещаю». В этот момент она почувствовала, что ради него, ради его невинности, она должна держаться. Она думала об Игоре. Ей очень хотелось позвонить ему, рассказать обо всем, излить свою душу. Но она не хотела его беспокоить, не хотела, чтобы он вмешивался в их семейные дела. К тому же, она всегда старалась быть сильной, не обременять детей своими проблемами. Но сейчас она была на грани. Ее душа разрывалась от боли и отчаяния. Надежда Викторовна все-таки нашла подходящую однокомнатную квартиру. Подходящую — это громко сказано. Она была маленькой, расположенной на окраине, в старом, неприметном районе, словно затерянном в лабиринте улиц. Но выбора у нее не было. Цена была минимальной из всех, что она смогла найти, но даже эта сумма значительно урезала ее и без того скудный бюджет, превращая его в жалкие крохи. День переезда был мрачным и тяжелым. Максим и Варвара, хоть и помогали ей, но делали это с таким видом, словно отбывали повинность, спеша поскорее закончить,
чтобы вернуться к своей новой, просторной жизни. Их движения были механическими, лица отстраненными. Давид, не понимающий всей трагедии происходящего, бегал вокруг, спрашивая, почему бабушка уезжает. «Бабуля, а ты далеко. А мы будем к тебе приходить?» Его невинные вопросы, словно кинжалы, впивались в сердце Надежды Викторовны. Она с трудом сдерживала слезы, обнимая внука, его маленькое тельце казалось ей единственной ниточкой, связывающей ее с прошлым. Когда последние вещи были погружены в машину, Надежда Викторовна в последний раз оглядела свою трехкомнатную квартиру. Стены, которые столько лет были свидетелями ее радостей и горестей, ее семейной жизни, теперь казались чужими, равнодушными. В воздухе витал запах чужих надежд и желаний. Она провела рукой по обоям, по которым когда-то ползал ее маленький Игорь, а потом и Варвара, и с трудом вышла за порог, словно отрывая от себя кусок плоти. Новая квартира встретила ее тишиной и запахом пыли, одиночеством, которое обрушилось на нее, как тяжелое одеяло. Вся ее нехитрая мебель выглядела в этом маленьком пространстве громоздкой и неуместной, словно чужая. Она расставляла вещи механически, без всякого вдохновения. Каждая вещь напоминала ей о прошлой жизни, о доме, который она потеряла. Когда Варвара и Максим уехали, наступила тишина. Оглушительная, давящая тишина, которая звенела в ушах. Надежда Викторовна села на стул посреди пустой комнаты и разрыдалась. Она плакала долго, беззвучно, зажимая рот рукой, чтобы никто не слышал ее рыданий, чтобы ее слабость осталась только с ней. Это были слезы отчаяния, слезы обиды, слезы одиночества. Она чувствовала себя опустошенной, словно из нее вынули часть души, выкачали все соки. Ее дом, ее крепость, ее убежище — все это теперь принадлежало другим. И это были самые близкие ей люди. Денег едва хватало на еду. Она тщательно планировала каждую покупку, отказывая себе во всем, чтобы хоть как-то прожить до следующей пенсии. Завтраки стали скудными, обеды — однообразными, ужины — символическими. Голодный желудок был постоянным напоминанием о ее новой, убогой жизни. Она часто чувствовала себя слабой, усталой, но продолжала держаться, не давая себе расслабиться. Что будет дальше? Как она выживет? Эти вопросы терзали ее, не давая покоя, словно ядовитые змеи, обвившиеся вокруг ее сердца. В первые дни после переезда Надежда Викторовна жила как в тумане. Одиночество давило невыносимо, а физическая слабость из-за скудного питания только усиливала чувство безысходности. Она почти не выходила из квартиры, боясь встретиться с соседями, боясь их вопросов, боясь их жалости. Ей было стыдно, унизительно, что ее, пожилую женщину, собственная дочь выгнала из дома. Но однажды вечером зазвонил телефон. Это был Игорь. Он звонил регулярно, справлялся о ее здоровье, о настроении. Но сейчас в его голосе прозвучало что-то новое, какая-то настороженность, словно он что-то почувствовал. «Мам, Варвара мне что-то невнятное сказала, что ты переехала. Это правда? Почему ты мне ничего не сказала? Почему я узнаю это от нее, а не от тебя?» В голосе Игоря прозвучала тревога, смешанная с недоумением. Надежда Викторовна замялась. Ей было невыносимо тяжело рассказывать сыну о том, что произошло. Но она знала, что он ее поймет, что он не осудит, что он будет на ее стороне. Сквозь слезы она рассказала ему обо всем, о разговорах Варвары, о ее настойчивости, о том, как ей пришлось искать квартиру, о финансовых трудностях, о своем унижении. На том конце провода воцарилась тишина, тяжелая, давящая. Затем голос Игоря стал твердым, полным возмущения, словно ледяной гнев. Как она могла? «Мама, как Варвара могла так поступить? Это же ваша квартира, ваша с папой. Это же ваше гнездо. И она посмела». Сердце Надежды Викторовны наполнилось теплом. Вот он,
ее сын. Он не осуждал, не отмахивался, а искренне сопереживал. Он был ее защитником. «Сыночек, ну что теперь, так уж получилось», — пыталась она успокоить его, хотя самой было неспокойно. «Нет, мам, так не пойдет», — решительно заявил Игорь, и в его голосе прозвучала сталь. «Я сейчас же к тебе приеду. И это мы с ней еще поговорим. Она у меня узнает, что такое совесть». Через несколько часов Игорь был у нее. Он приехал не с пустыми руками. Он привез с собой огромные сумки с продуктами, которых ей хватило бы на несколько недель, словно запас провизии для осажденной крепости. Он осмотрел ее новую квартиру, и его лицо помрачнело, выражая глубокую печаль. «Мам, это же кошмар. Как ты тут живешь? Это же не для тебя. Ты заслуживаешь лучшего». Надежда Викторовна впервые за долгое время почувствовала себя не одна. Присутствие сына, его забота, его искреннее возмущение несправедливостью — все это было для нее целительным бальзамом, словно живая вода, исцеляющая раны. Игорь остался у нее на ночь, и они долго разговаривали. Он обещал ей помогать, привозить продукты, поддерживать финансово, чтобы она не голодала. Он был ее надежной опорой, и она чувствовала, как к ней возвращаются силы, словно увядший цветок, который вновь напитывается влагой. В этот момент она осознала, насколько сильно она любит своего сына, и как же ей повезло, что у нее есть такой верный и преданный человек, словно подарок небес. Разговор Игоря с Варварой был неизбежен, и он был далек от мирного. Надежда Викторовна слышала крики, доносящиеся из соседней комнаты, где они разговаривали, словно два зверя, дерущихся за свою территорию. Игорь не сдерживался, его голос был полон гнева и разочарования, его слова летели, словно острые стрелы. «Как ты могла, Варвара? Как ты посмела выгнать маму из ее собственного дома? Ты вообще понимаешь, что ты натворила? Ты потеряла всякую совесть!» — кричал Игорь, его голос дрожал от ярости. «А что такого? Она же сама согласилась. Она же сказала, что так будет лучше», — отвечала Варвара, но ее голос звучал уже не так уверенно, как раньше, в нем слышались нотки растерянности и обиды. «Нам нужно было место. Мы же ждем ребенка. Тебе легко говорить, у тебя своя квартира. Место? А мама теперь что, никто? Она тебе жизнь отдала, а ты ее на улицу выставила. На нищенскую пенсию. Это же немыслимо». Возмущался Игорь. «Тебе не стыдно? Ты забыла, сколько они с папой на эту квартиру копили? Это их труд, их пот, их мечты. И ты все это растоптала. Не тебе меня судить, Игорь. Ты живешь в своей столице, тебе легко. Ты не знаешь, как нам тяжело». Максим едва сводит концы с концами. Огрызалась Варвара, переходя в контратаку. Разговор перерос в настоящую словесную перепалку. Обвинения летели с обеих сторон, словно камни, брошенные в друг друга. Игорь упрекал Варвару в эгоизме, черствости, предательстве, в том, что она забыла все уроки доброты. Варвара, в свою очередь, пыталась оправдаться, ссылаясь на трудное финансовое положение, на необходимость заботиться о своих детях. Но ее оправдания звучали жалко и неубедительно, словно попытки оправдать воровство чужим горем. Надежда Викторовна сидела в своей комнате, прислушиваясь к каждому слову. Она чувствовала боль от того, что ее дети, ее родная кровь, ссорятся из-за нее. Но в то же время она чувствовала облегчение от того, что Игорь вступился за нее, что он не оставил ее в беде, что он встал на ее защиту. После этой ссоры отношения между Игорем и Варварой были испорчены окончательно, словно хрустальная ваза, разбитая на мелкие осколки. Игорь полностью прекратил общение с сестрой, не отвечал на ее звонки, не приезжал к ней. Он сосредоточил все свое внимание и заботу на матери. Он регулярно привозил ей продукты, помогал по дому, давал деньги. Он был для нее не просто сыном, а настоящим ангелом-хранителем, словно свет в конце темного тоннеля.
Надежда Викторовна благодарила его каждым своим взглядом, каждым словом. Она постоянно сравнивала его с покойным отцом, находя в нем те же черты характера: доброту, надежность, чувство справедливости, ту же готовность прийти на помощь. Она же полностью прекратила общение с дочерью. Каждый звонок Варвары, каждая ее попытка выйти на связь вызывали у Надежды Викторовны лишь болезненные воспоминания и чувство глубокой обиды. Она не могла простить ей то, что Варвара сделала, и стена между ними росла с каждым днем, становясь все выше и неприступнее. Месяцы шли за месяцами, словно песок сквозь пальцы. Надежда Викторовна жила, опираясь на поддержку Игоря. Он был ее единственной связью с внешним миром, ее единственным утешением. Ее маленький мир состоял из его визитов, его звонков, его бесконечной заботы, словно островок покоя в бушующем море. Она старалась отгонять от себя мысли о Варваре, но они все равно иногда просачивались в ее сознание, причиняя боль, словно занозы. Она слышала, что у Варвары родился ребенок, девочка, но не могла заставить себя пойти к ней, чтобы поздравить. Боль от предательства была слишком сильна, слишком свежа. Варвара же, несмотря на рождение второго ребенка, столкнулась с новыми трудностями. 2 маленьких детей, безработица, постоянно растущие расходы — все это давило на нее и Максима, словно тяжелый пресс. 3-комнатная квартира, которую они так страстно желали, оказалась не такой уж и большой, когда в ней появились 2 маленьких детей, требующих постоянного внимания, шума, криков. Бесконечные пеленки, бессонные ночи, плач детей, домашние хлопоты — все это стало ее новой реальностью. Максима, который раньше казался ей опорой, теперь тоже охватило уныние. Он стал чаще задерживаться на работе, пить пиво с друзьями, избегая возвращаться в шумную и переполненную квартиру. Постепенно, с течением времени, Варвара начала осознавать масштаб своего поступка. Сначала это было смутное чувство вины, затем оно стало нарастать, превращаясь в тяжелое бремя, словно камень на сердце. Ей не хватало материнской поддержки, ее мудрых советов, ее заботливых рук, которые всегда были готовы помочь. Ее собственная мать, которую она так легко выставила за дверь, была для нее всегда опорой, даже если Варвара не всегда это ценила. Она видела, как Игорь избегает ее, как он полностью отвернулся от нее. Это было для нее ударом, ведь отношения с братом всегда были для нее важны, а теперь они были разрушены. Его молчание, его холодность — все это стало немым укором, постоянным напоминанием о ее ошибке. Она понимала, что потеряла не только мать, но и брата, и, возможно, их дружбу навсегда. Однажды, когда Максим был на работе, а дети спали, Варвара сидела одна в тишине. Она смотрела на свою спящую дочь, такую маленькую и беззащитную, и вдруг ее пронзила мысль: а что, если когда-нибудь ее собственные дети так же поступят с ней? Эта мысль была ужасной, леденящей душу, словно холодный ветер, пронизывающий до костей. Она представила себя на месте матери, одинокой и брошенной, и поняла, какую боль причинила Надежде Викторовне. Она увидела себя в зеркале вины, и это зрелище было невыносимым, ее собственное отражение казалось ей чужим и отвратительным. Слезы навернулись на глаза, и она не смогла их сдержать. Ей стало невыносимо стыдно за свой эгоизм, за свою жестокость. Она поняла, что совершила страшную ошибку и что ей необходимо все исправить, пока не стало слишком поздно. Варвара долго не решалась. Страх быть отвергнутой, страх увидеть в глазах матери осуждение был очень силен, словно тяжелый груз на плечах. Но чувство вины и отчаяния были сильнее, они толкали ее вперед, не давая покоя. Наконец, она набралась смелости и поехала к матери. Она купила букет ее любимых цветов, скромных, но таких знакомых ромашек, и поехала на тот самый, старый, неприметный район, где теперь жила Надежда Викторовна. Дорога казалась бесконечной, каждый поворот приближал ее к неизбежному моменту.
Когда Надежда Викторовна открыла дверь, она увидела Варвару, стоящую на пороге с опущенными глазами и букетом в руках. Лицо Варвары было бледным, а в глазах стояли слезы, готовые пролиться. Она выглядела измученной, но в то же время решительной. «Мама!» — тихо произнесла Варвара, и ее голос дрожал, словно тонкая нить. «Прости меня, пожалуйста. Прости за все. Я была не права. Я так сильно жалею о том, что сделала. Мне очень стыдно». Она протянула цветы, ее рука немного тряслась. Надежда Викторовна смотрела на дочь. В ее глазах не было ни злости, ни осуждения. Только усталость и грусть, смешанные с едва уловимой надеждой. Она видела искреннее раскаяние в глазах Варвары, слышала боль в ее голосе. И хотя сердце ее все еще сжималось от давней обиды, любовь к дочери, которую она никогда не переставала испытывать, взяла верх, словно мощная река, сметающая все преграды. Она шагнула вперед, обняла Варвару крепко-крепко, словно пытаясь компенсировать все месяцы разлуки. Варвара уткнулась ей в плечо и зарыдала, ее тело сотрясалось от рыданий. Надежда Викторовна гладила ее по голове, а по ее собственным щекам текли слезы. Это были слезы облегчения, слезы прощения, слезы давно накопившейся боли, которая, наконец, находила выход. «Я прощаю тебя, доченька», — тихо сказала Надежда Викторовна, ее голос был хриплым от слез. «Я всегда любила тебя, несмотря ни на что. Я всегда буду любить». В этот момент словно рухнула невидимая стена, которая столько времени стояла между ними. Они долго стояли так, обнявшись, выплакивая все то, что накопилось в их душах за эти тяжелые месяцы. Они сели на кухне, и Варвара рассказала ей обо всем, о своих трудностях, о своих переживаниях, о том, как она осознала свою ошибку, о бессонных ночах и тяжелом грузе на сердце. Надежда Викторовна слушала, кивала, а иногда и вставляла мудрые советы, словно опытный наставник. Их разговор был долгим, искренним и целительным, словно бальзам для израненных душ. С этого дня отношения между матерью и дочерью начали восстанавливаться. Это был долгий и непростой путь, полный сомнений и неловких моментов, но они обе были готовы пройти его. Варвара стала чаще приезжать к матери, помогала ей по дому, привозила продукты. Она старалась вернуть то доверие, которое разрушила, восстановить утраченную связь. Они вместе ходили по магазинам, готовили любимые блюда Надежды Викторовны, просто разговаривали по душам. Надежда Викторовна чувствовала, как постепенно оттаивает ее сердце, как уходит боль. Она видела, что раскаяние Варвары искренне, что она действительно изменилась. Одним из самых трудных моментов было восстановление отношений с Игорем. Варвара знала, что брат все еще злится на нее, и это давило на нее. Однажды, когда Игорь приехал к Надежде Викторовне, Варвара тоже была там. Встреча была неловкой. «Игорь», — тихо сказала Варвара, — «я хотела бы поговорить. Я знаю, что ты злишься, и у тебя есть на это полное право. Я поступила ужасно. Я очень виновата перед мамой и перед тобой». Игорь долго молчал, глядя на сестру. В его глазах все еще читалась обида. Надежда Викторовна с тревогой наблюдала за ними, надеясь, что они смогут найти общий язык. «Я не знаю, Варвара», — наконец сказал Игорь. «То, что ты сделала, это непростительно. Мама столько пережила из-за тебя». «Я знаю», — тихо ответила Варвара. «И я готова отвечать за свои поступки. Я хочу все исправить. Я хочу, чтобы у нас снова была семья». Слова Варвары были искренними. Игорь, видя ее раскаяние и понимая, как много эта ситуация значила для их матери, смягчился. Он не простил ее сразу, но сделал первый шаг к примирению. Они поговорили долго и трудно, высказали друг другу все, что накопилось. Это был болезненный, но необходимый разговор. Надежда Викторовна, несмотря на боль, которую ей причинила Варвара, все равно продолжала ее любить.
Материнская любовь – это то чувство, которое не гаснет, несмотря на обиды и разочарования. Она была рада, что ее дочь, хоть и поздно, но осознала свою ошибку. И теперь она могла вновь обнять свою дочь, зная, что, несмотря на все шрамы прошлого, их семья снова начинает обретать свое тепло и целостность. С течением времени жизнь Надежды Викторовны снова наполнилась смыслом. Она продолжала жить в своей однокомнатной квартире, но теперь она не чувствовала себя там одинокой. Игорь продолжал ее поддерживать, а Варвара, наученная горьким опытом, стала внимательной и заботливой дочерью. Она регулярно навещала мать, помогала ей по хозяйству, привозила внуков. Самым большим счастьем для Надежды Викторовны были внуки. Давид, который уже немного подрос, теперь часто приезжал к бабушке. Он снова стал ее лучиком света, ее радостью. Она читала ему сказки, играла с ним, учила его считать и писать. И даже маленькая внучка, которая родилась у Варвары, приносила ей огромную радость. Она часто говорила с Давидом: «Бабуля, а почему ты живешь здесь, а не там с нами?» Спросил как-то Давид, когда они лепили из пластилина. Надежда Викторовна улыбнулась. «Ну, так получилось, милый. Но главное, что мы все равно вместе, правда? И мы любим друг друга». «Да», — воскликнул Давид, обнимая ее. «Я тебя очень люблю». Эти слова были для Надежды Викторовны дороже всего на свете. Она поняла, что, несмотря на все испытания, жизнь продолжается. Что прощение — это сила, а любовь — это главное. Она обрела новый смысл, помогая Варваре с детьми, делясь своей мудростью и опытом. Она больше не чувствовала себя жертвой обстоятельств, а сильной женщиной, которая смогла пройти через боль и обиду и найти в себе силы простить. Ее отношения с детьми стали более глубокими и осознанными. Они научились ценить друг друга, понимать важность семьи и прощения. И хотя шрамы от прошлого остались, они стали напоминанием о пройденном пути, о том, как важно беречь своих близких. Надежда Викторовна, бывший учитель всемирной истории, теперь создавала свою собственную историю, историю прощения, любви и возрождения. И она знала, что это самая важная история в ее жизни.